А зачем Путин вообще орешником своим размахивает? Для mm -hmm. чего? Запухива нет. Ну, Но он еще будет лететь, конечно, орешник. Просто. он это, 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 Эмоция. Туз кубков. страх Эмоция, спросила, какая эмоция? Страх. Девятка мечей. Ждите нагнать панику. Страх. на мое свечи терпеть типы кальни борошна, да, как то кажут. Угу. Есть смысл переживать. Какие? Блядь, ну все равно обстрелы показывают, как не крути. Тут дьявол падает с фортуной, понял? Ну, десятка мечей. М -м -м, Киева про Киев, сейчас говорю. Так, ну... Ну, конечно, обстрелы же каждый день идут и так. обстрела смотрела Киева. он ну, все планирует обстрелы Киева, да. А мы доживем до 30 числа взагали? Да что это за вопросы такие у тебя? Я не знаю. Ну, что <соценно> <соценно> Она так нагоняется, знаешь. Ну, я сомневаюсь, <соценно> что все умрут, я уже говорила, я сомневаюсь, что все от ядерки в один день умрут. Не, ну, давай так, рано же поздно каждый из нас. Конечно, но все умрут по своей, своей какой-то причине, не потому, что ядерка ударит в один прекрасный день по всем. О! Ну а взагали, вот до конца до 24-го ядерка будет застосована, ну чини. Ну смотри, я ж тебе говорю, что я, мы уже это предсказали, все уже это предсказали, что будет ядерка. Просто орешник это и есть ядерка, но там не включена вкруч, не боеголовка ядерная. Но то, что падало, смотри, никуда Орешников вообще, в принципе, использовать хотят. Запорожская область, Непропитровская, по-прежнему это схит Украины. Самое основное. Ну, Так, ти пам'ятаєш, вона ж летіла на Дніпро. Ну, ти вже сказала. Е, слухай, ну а наслідки для життя здоров'я після того, якщо, якщо вони от застосують знову. Ми якось тебе пам'ятаєш в ефірі попередньому здається, чи на, чи вересні, чи в жовтні про повітря з тобою розмовляли. Я просто вспоминаю щось реальне, своє предсказання касательно того, що всі. В начале декабря. Вот это вот я помню четко. Прям все... Там такое было по картам. Мы еще типа вышли в эфир. Я говорю, непонятно, что-то новое. Такого еще мы не бачили. Что это не придумали, я говорю уже. Все страшно будет. А вот что, он опять нагоняется. Видишь, все понятно. Как раз 30 число. Это вот, вот и начало декабря. Вот почему оно. Все правильно, карты, значит, показали. Тогда. Но оно было пустое. Там карта шута падала. Я помню, как сейчас. Нулевой аркан падал. Там, как сейчас помню, там карта шута падала. Я еще говорила, вот и что-то новое. Мы об... Я говорю, ну шут, пустое, ноль, нулевой аркан. Так, надеюсь. А если нет, мы об этом не узнаем уже. А мы с я такие думаю, да, такие прям. Ты вы представляете вообще, это будет минус проблемы все. Это перерождение, новая жизнь. Ну, так, mhm. я шучу, все, не паникуйте, все будет нормально. Пересмотрим завтра. Но я просто же говорю, что я сомневаюсь, что все умрут в один день, ребят, честно. Я очень сомневаюсь. Вы знаете, где-то видела в Инстаграме, типа, видосики в Рилусах, типа, там зайчик такой, музычка, понял, зайчик такой, картинка, музычка, и а -а -а. Типа, что не переживай. И такой, знаешь, меняется голос, такой тембр, типа, как в страшных фильмах ужасов, вот такое. И такой, Бог с тобой еще не закончил. Да, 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 и да, да да, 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 он, да, да, Вот это к вам относится ко всем, не переживайте. Пытание, когда Бог нареште завершить уже с Путиным и с россиянами? Кстати, спрашивала у Монастырского, нет, у, подожди, спрашивала у Кравчука, касательно того, что умрет ли Путин в течение пяти лет, ну, трещать вроде начала. Ну, Андрей mm -hmm. с наушниками сидел. Просто я не сидела, когда там Кравчук, но это Андрей сидел уже. Я больше у монастырского сидела. Встречать вроде начало, он сказал. Посмотрим. Я хочу подкрутить все эти вопросы. Вы поняла, чтобы что там, слова послушать. Нет, что... я бы с тобой Это так текало, класс. Это офигенно. Mm -hmm. Но вчера, когда снимали, кстати, я тебе сразу скажу, когда вчера снимали возле уредового квартала, просто вороны летали и каркали так, я думаю, так. Они будут целиться все-таки по Майдану, и будут целиться все-таки по я тебе говорю. Я просто знаю, когда ты что-то говоришь, поняла? Ну, мой прогноз, я прогноз вчера давала просто, и стояла прямо на урядовом квартале, вот. А, я разумела про что-то. Да. И да, и сразу вороны, поняла, то есть начинается, тупо по не такое началось, они летели стая, прямо такая, понятно. А вороны это предвестник уже сразу, это же птица смерти, то есть я уже mm -hmm. понимаю, что будет что. Они же подсказывают, поняла мне?

Да, Томина. класс, ты я помню. Я, я помитила. работаю просто, я же еще работаю параллельно, прогнозы и работа у меня и миллиард людей, и я сижу такая, типа. Я сижу такая вся. Я еще и спала ты... неделю, поняла по три часа. Работы много, я такая прям. О, я сейчас, знаєш, заспівала пісню сердючки, щоб люди потім написали. Господи, такі новини несуться, а вона оце радісно сидить і співає. Як вона може взагалі? Ну а що? Лег, легти і плакати, і вмирати. Так, чи... говориться, щось? перед смертю не надишишся. Та я хочу. Зараз почнуть розганяти в коментарях, щоб ми запугиваємо всім. Всіх. Коротше, не переживайте, будемо дивитися, але я ж говорю ще раз, що... Та все Сто вы... понимаете, обычно когда хотят бить, не предупреждают да, и дату да, да. ставят. То есть говорят типа, что мы, ну короче, то есть они ж... же... нет классный, давай так, нет уже классный вырос ну мишка и Ну конечно, да, я согласна. Путин махать только орешником своим умеет и все, больше он ничего не умеет. Та отож. Так, Машуня, пропоную пробігтися по питанням глядачів, тому що дуже велика кількість, і я ще навіть не зачитувала тобі, а вони завжди ображаються. Я, до речі, знаю, що тобі хочу запропонувати. Я думаю, наші глядачі підтримують от зараз максимально цю мою пропозицію. Хочу себе створити класний новорічний випуск а, в грудні. Ну, якщо доживемо, по запитання, ну так. <запитання>... <запитання>... Коли ти просиш зеленної людьми Напишуть, Напишу: да неадекватні какие блін, в коментарях. Ну, тебе любить, да, Та, я теж, теж Леонидчу. А то проші коментарі мені, я, позже, я залізла, почитала, а мені так смішно, ти і смішно, і сумно розумієш, що люди Та. от, от так от розуміют. Ну, що ж поробиш, таке життя. Э, цей і що я тобі ще хочу сказати. Коротше, друзі. Пишіть в коментарях, чи підтримуєте ви, щоб ми провели новорічний ефір по ваших запитаннях. Але давайте будемо дивитися щось реально цікаве, щось прикольне, щось корисне. Питають нас, чи дивимося ми про зниклих безвісти пропавших безвісти. Зниклих безвісти, Ні, сьогодні не буду смотри. Ні в стані, не хочу ошибиться, важлива тема. Питають, яка доля Скадовська. Ну, Но... так, он оккупирован же сейчас, правильно? А, да. Где оккупирует Лискотовск? А что это? Херсонская область? Так. Вот по Херсонской области могут быть какие-то удары, кстати. Вот смерть падает с луной. Если бы луна еще выпала сейчас бы с дьяволом, смерть с луной, это, вот это, кстати, могут быть какие-то орешники. Тебе вот, сказать, ты хоть орешника. Вот, вот и суд падает, Что по наш... показывает. рук. Херсонская область. Там, в принципе, по картам показывала, что они планируют. По... И юг им нужно, да, и на декабрь падал, что на юге наступления могут быть какие-то. Не очень так падают, пока что. Мы все умрем. Да, нет. Не, ну рано, чипиздно. Так, спитают нас. Доброго вечера. Подивите, будь ласка, кривый рік по обстрілам в вокзалы. Там багато випросив ще, мені просто біжать треба зараз буде. Ну, давай до п'яти питань оберемо, щоб не а. ображалися, бо ігнорувати глядачів також некрасиво. Не, я ніколи не ігнорую глядачів. Я не про тебе, я про себе. А. Я, глядачі, шановні, я на вас не ображаюся, ви не переймайтеся. Просто Бог з вами ще не закінчив. Зрозуміло. Сейчас напишут, очень самонадеянная ведущая. Какая же она стерва. Какая же она, какая Так, подожди, стоп, я смотрела «Крывой рог», я смотрела «Поп-стрелом Днепр», «Поп-стрелом» смотрела «Запорожье», я смотрела «Поп-стрелом Киева», смотрела «Поп-стрелом». Давай какие-то другие вопросы, чтобы не обижались, что мы смотрели уже одно и то же смотрим. давай. Місто Корюківка, Чернігівська області на наявність обстрілу, знаходиться близько до кордону з Брянською областю. Угу. Корюківка? Так, да, місто Корюківка. От я тобі спеціально виводжу, щоб тобі було видно питання. Раптом, що? Ну, обстрелы могут быть дьявол, десятка мечей. Сразу вот падает куда? Сейчас скажу. Это жилые дома должны быть. Номера. Бля, ну что-то тут прям не очень мне нравится. Этот дом какой-то. Шестой номер под ноль снесет. Прям что-то совсем. <соспорка> Боже, да ты что? Падает с башни, типа, что-то совсем. Вот. Чустой номер какой-то падает. І суд, еще падает сверху, ужасно. О, Господи, це, це може бути адмінбудівля, може? Ні? Чи приватний, приватний. Да. Друзі, будь ласочка, бережемо себе, не нехтуємо сигналами повітряної тривоги. Дуже вас прошу. Так, шукаю тобі дуже цікаве запитання. Що хочете? А є какую-то смисло в цих запитаннях? Уже? Или ну, 30 число скоро через два дні. Я так питаю, що. Мне mm -hmm. нужно пойти время провести все-таки, знаешь, может, там свои дела какие-то поделать, успеть. Мы like с нашим бараном. Like, like Они хоть там смеются или нет в комментариях? Не знаю, я еще не дивилась, я на Понятно. початок пишла. Чи впаде на параси на их урешник? Э, Кстати, я, по-моему, тоже спрашивала что-то подобное. А, нет, не спрашивала. Да нет, на прогнозе спрашивали, что такое. На каком-то. Сейчас. Mm -hmm. У него уже давно орешник впав. На пол шестого, я не поднимаются. Было чему падать там, певно. Покажите, пожалуйста. Бо такая и залякане. Пойдет ли ядерка на парашу? Параша имеется в виду Россию, если что. Не вижу пока ничего здесь такого, к сожалению. У меня про но жаль, действительно. Так, Маша, ну скажи, что ты надеялась, или позитивного характера, давай. Так я так стараюсь развлекать всех. Я говорю, что они умрут все в один день. Успокойтесь, не умрем Ой. мы все в один а, день. А, мы, мы не чувствуем, что а они все в один день. Мы не они, говорим... да, мы нет, они все умрут в один день, да. О, вау, окей. Рано или поздно случится разлом какой-то в земле, и Россия вся уйдет под землю. Вот просто розлом, поняла? Такой вот, типа, вот, вот я уверена в этом. Це буде в наступному році? <ріст> я надеюсь, что будет завтра утром. Знаешь, такие типы запускают орешники, и такие, на них повертаются. Да, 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 да. да. Вот дуже хотілося б, щоб закон був так швидко і працював, розумієш? А були такі історії, пам'ятаєш, коли они ракети запускали, а в них оно летіло обратно? Десь так оно буде тоже. Я не знаю взагалі. Мені просто все одно странно, реакція реакция мира така. Никакая абсолютно.